Итак, всем привет! Снова вы на моем канале. Сегодня хочу сделать камин. У нас скоро Новый год, и хочется такого уюта и тепла. Поэтому будем делать сегодня с вами камин. У меня вот здесь вот есть лист пенопласта. Он толщиной 5 сантиметров. Здесь вот я его уже немного расчертила. Ну, буквально вот совсем чуть-чуть отчертила по 20 сантиметров с каждой стороны. И у нас получился квадрат 80 сантиметров. 80 на 80. Сейчас покажу. Так. Здесь у нас вот 80 сантиметров. И так же само с этой стороны у нас тоже будет вот 80. Также в середине я поставила точки. Вот. По 40 сантиметров. Вот у нас одна точечка 40 сантиметров. Так вот вторая. И здесь мы тоже вырежем такой определенный квадрат в середине. По 20 сантиметров с каждой стороны опять же таки отступаем. Вот этот вот квадрат нам надо будет, основной это у нас будет наш камин, 80 сантиметров. И в середине окошко 40 сантиметров. Также специально для вас я расчертила чертеж, для того, чтобы вам было потом удобней, кто захочет также сделать камин. Я эти все чертежи оставлю в конце видео, чтобы вы их смогли все-таки остановить на этом видео и переписать. Это все наши детали. Вот наша деталь самая основная, 80 на 80, в середине окошка 40 на 40. Также нам понадобится 4 штуки таких вот деталей, 80 сантиметров на 18, этих 4. Такая деталька у нас одна будет для столешни, 90 сантиметров на 26, одна штука. Также это тоже для столешни, их вот 3 штучки для столешни, 88,5 сантиметров, 25,5 сантиметров и вот такая 87 на 25 сантиметров. Это все для столешни, оно соединится. Такая вот деталь 40 сантиметров на 20, которая пойдет у нас вот сюда на низ. Также кирпичики 5 штук, 8 на 16. Вот таких деталей нам понадобится 6 штук. И для низа у нас вот такая вот основная деталь внизу будет закрывать. 5 сантиметров на 87 сантиметров одна штука. И вот таких 5 сантиметров на 22 2 штучки. Итак, приступим. Что нам понадобится? Нам понадобится малярный скотч, маркер, рулетка, линейка может понадобиться. Также мне понадобится клей. Я взяла вот такой вот клей монтажный. Написано акриловый, он на водной основе получается. Крючек гвоздей белый. Вот такой вот клей я буду использовать. Также мне понадобится ножик макетный такой вот. И мы, в принципе, начинаем. То есть я сейчас вот вырежу наше основание 80 сантиметров. Ну и, в принципе, тогда продолжим дальше. Итак, как видите, я отрезала наш квадрат 80 на 80. Вот эти вот 2 части, которые от него остались, они нам еще пригодятся. Они как раз по 80 тоже сантиметров получаются. За счет того, что вот этот квадрат вырезался с 2 сторон. И они нам надо будут как наша опора, стеночки. Их можно пока отложить в сторону. А вот наш основной квадрат, который я уже тоже расчертила. Вот наш квадратик, который надо будет вырезать, окошко наше. И вот здесь вот я прочертила пока линии по 8 сантиметров. Разлинеила. Теперь нам надо будет сделать наши кирпичики. Для этого я отметила
от края с одной стороны 16 сантиметров и с другой 16. И также самое сделала метки по 16 сантиметров. Теперь нам надо будет просто разлинеить и сделать своеобразные кирпичики. Так. Через один. То есть вот здесь вот мы рисуем, здесь пропускаем, здесь рисуем, здесь пропускаем. И пошло так через один. Есть. Вот. Уже что-то вырисовывается. Наши кирпичи. И так же самое здесь мы делаем. Так. Здесь пропускаем. Здесь проводим. Здесь пропускаем, здесь проводим. Пропускаем, проводим. Есть. Итак, я это сейчас все проделаю и продолжим с вами дальше. Итак, квадратики мы расчертили. Теперь для удобства надо будет вырезать наш вот этот квадрат в середине. Взяла уже не малярный нож, макетный нож, а обычный нож, потому что что-то мне тот не режет, не достает до конца как-то или что. Поэтому сейчас я это все вырезаю. И тогда продолжим с вами дальше. Итак, вырезали мы наш квадрат посередине. Теперь я вот разогреваю нож. Взяла, видите, с круглыми краями. Мне его надо разогреть. И сейчас будем делать в наших кирпичиках прорези. Идемте. Так, нож мы разогрели. И теперь вот сейчас будем делать по линии. Дальше разогреваем. И вот так нам надо сейчас вам покажу, проделать со всеми нашими кирпичами. Сделать такие вот выемки. Итак, я продолжаю, и сейчас я проделаю все эти выемки, покажу вам, что у нас получится. Итак, получились у нас вот такие вот квадраты, кирпичи. И нам осталось вытащить с этой детальки наш квадрат, который мы вырезали. Я его сейчас вытащу и продолжим дальше. Нам надо будет поставить его вот так, уже без вот этой внутренней детальки, и стеночки соединять по бокам. Размер стеночек это тот, который 80 на 18. Итак, вырезали наш квадрат. Я перевернула обратной стороной. Вот. Видите, вот наши кирпичики, вот наш квадрат вырезанный. Я его, кстати, не выкидывала. Вон он так и стоит, он нам еще пригодится. Итак, я его переворачиваю. И будем приклеивать наши стоечки. Вот таким вот образом. Одной с одной стороны и другую с другой стороны. Также нам понадобится еще две таких стойки, которые мы приклеим ровно по по меже этого квадрата. Итак, сейчас я буду клеем промазывать наш пенопласт. Сейчас я его только открыла, и поэтому еще не знаю, как он там будет выдавливаться. Сейчас посмотрю. Только распаковала его, чтобы он еще пошел. Давайте я сейчас проверю, что у меня тут с этой бутылкой с клеем. И продолжим с вами дальше. Не знаю, зачем в этом клее поставили носик, но он не выдавливается. Он почему-то такой густой идет, поэтому мне приходится его просто выдавливать с этого тубуса. Просто по чуть-чуть.
видите, как я мучаюсь? Просто даже он не хочет давиться. Почему такой густой, не могу понять. Надо двумя руками просто давить. Одной я просто не могу выдавить этот клей. Здесь у меня промежутки остались. Надо было бы сюда чуть-чуть и сюда чуть-чуть. Такой камин, конечно, лучше всего делать летом на улице где-нибудь, потому что в доме ужасно много этой тырсы оставшейся. Так. Ой. Сейчас я еще здесь немножко промажу все-таки. Так, все. И приклеиваем его. Так. Запад лицо с нашим камином. Вот таким вот образом. Так, это я приклеила. И сейчас буквально совсем чуть-чуть. Сейчас зафиксирую это малярным скотчем по сторонам. Можем его даже поставить. Клей еще не схватился. Поэтому для того, чтобы клей лучше схватился, я его сейчас немножечко прихвачу скотчем по сторонам. Скотч, конечно, потом мы снимем, когда клей приклеится уже основательно. Вот так. Все, под лицом мы приклеили. И то же самое я сейчас проделаю с другой стороны. Итак, взяли мы еще один лист, который тоже 5, так же само 5 сантиметров. Расчертила я две наших полосочки. Это две, которые из 4 деталей, которые крепятся для поддержания каркаса. Значит, сейчас я их вырежу. Это ненужные квадратики останутся. Из них можно еще сделать, допустим, кирпичики. Они не пропадут. Итак, я сейчас это вырезаю и будем также приклеивать к нашему камину. Итак, стеночки мы вырезали наши еще укрепляющие. Взяла кисточку, буду вот так размазывать, потому что, конечно, этот клей кусками мне вообще не подходит. Поэтому смазываем вот так вот вдоль всей поверхности. Это вот одну стенку мы смазали, и вот сейчас сразу вторую смазываем и будем приклеивать. Так, это мы размазали. Есть. Теперь пускаем их. Так, для того, чтобы вам было видно, разверну к вам. Вот наша тыльная сторона. Вот наши две стеночки, которые мы промазали. И мы их приклеиваем. Так, одну пока просто поставлю. А вторую вот таким вот образом вот за под лицо вместе с нашим
окошком. Плохо схватывается. Надо придержать, надо, наверное, будет сейчас еще приклеить скотчем малярным, как я сделала с теми стенками. И подождать, пока клей схватится. О, на этой как-то лучше прихватилось. А эту я сейчас, наверное, промажу вот эту сторону клеем тоже. И прихвачу ее еще скотчем. Итак, мы приклеили наши стеночки, как я и сказала, скотчем. Немножко их прихватила для того, чтобы они клей схватился. Потом мы этот скотч отклеим. Здесь вот я промазываю тоже клеем. И вот здесь вот тоже. Здесь я взяла пенопласт 2 сантиметра. Вот он. Так 40 и так 20. И толщина его 2 сантиметра. Итак. И теперь мы его должны сюда вставить аккуратненько. Вот таким вот образом между нашими этими стеночками, которые его обжимают и приклеются. Мы проклеили клеем вот здесь вот и бока, вы помните, для того, чтобы вот эти вот стенки у нас тоже схватились там. Сдавливаем, чтобы у нас все схватилось. Теперь нам понадобится наша стенка задняя, которую, вы помните, мы с вами тоже проделали на ней кирпичики. И она будет вставляться вот здесь вот. Образом. То есть я ее сейчас тоже промажу клеем и ставим ее вот здесь для того, чтобы оно все схватилось у нас вот так вот. Так, вот такой вот у нас камин уже получается. Здесь немножко приложила тяжесть для того, чтобы оно приклеивалось. Сейчас налила вот здесь вот в тарелку клей ПВА. Хочу все-таки попробовать клеем ПВА проклеить. Не нравится мне что-то этот монтажный клей. Поэтому столешню попробуем приклеить таким клеем. Итак, я хорошо наношу на столешню клея. И будем проклеивать ее. Сейчас не знаю, может быть, еще швы где-нибудь обработаю еще клеем ПВА. Для того, чтобы оно, может, схватилось сильнее. Итак, как вы помните, у нас 3 кусочка столешни нашей. Так, первый мы приклеиваем. Это самый маленький кусочек. Вот таким вот образом мы его приклеиваем. Смотрим, чтобы у нас все края совпадали. Я его прижимаю немного. И можем сразу прямо сверху на этот мазать второй слой. Так как сразу у нас он пойдет второй кусочек. Я его уже тоже вырезала. Все 3 вырезала. И нам уже, в принципе, остается совсем чуть-чуть, чтобы закончить наш камин. Надо еще вырезать кирпичики, как вы помните.
промазала. Теперь я беру, здесь вот у меня 2 кусочка, беру меньший и буду выкладывать его тоже сюда. Стараться, чтобы все было ровненько. И выступы наши тоже были одинаковые со всех сторон. Так, это мы приклеили. И сейчас нужно будет снова промазать этот верхний слой клеем, для того, чтобы положить последний кусочек столешницы. Можете пока посмотреть с обратной стороны, как наш камин выглядит. Для того, чтобы понимать, я там внизу, кстати, сделала еще подставочку такую небольшую. Для того, чтобы поддерживать все-таки, может, наш камин потом будет в дальнейшем ставиться что-то, какие-то свечки или деревяшечка, или еще что-то, или какие-то украшения просто новогодние. И для того, чтобы оно там не проседало, я сделала еще такую небольшую произвольную подставочку. Так. Это мы промазали и ставим последний кусочек нашей столешни. Так, как видите, наш камин уже вырисовался. Вот такой неплохой камин у нас получился. Вот. Ему еще, конечно, надо проклеиться получше. Надо его оставить для того, чтобы он проклеился. И потом продолжим с вами дальше. Итак, нашу столешню я немножко придавила, для того, чтобы она там схватилась. Вырезала кирпичики и решила пока наклеить кирпичики над нашим камином. Итак, примерно как-то вот так они будут идти. Решила сделать все-таки их разными. Вы, конечно, можете их сделать одинакового размера. Я решила чередовать их, большой, маленький кирпичик. Вот таким вот образом наклеивать их. Это уже такое дело творчества. У кого как сыграет фантазия. И как вы будете это делать. Я решила вот таким вот образом. Края немножко припалила также ножиком, как я проделывала вот эти вот наши все рядочки с кирпичиками. Также и здесь немножко вот так полила, совсем чуть-чуть. Можно чуть-чуть подвигать.
засов. Можно вот так вот их распределить. Выставить, как вам нравится. У меня будет вот этот как-то так. Так. Кирпичики мы наклеили над камином. Теперь нам осталось только сделать ободок внизу. Здесь по периметру и заворот. И что мы еще хотели, как-то украсить вот здесь вот эти кусочки, сделать как подставку. Может быть, буду делать, может нет. Сейчас посмотрю, как у меня будет настроение. Помните детали? Там 6 деталей, которые я показывала, надо вырезать. Это вот конкретно вот сюда вот украшение такое будет. Ну, сейчас мы посмотрим. Так, это у нас пускай подсыхает. Все. И затем продолжим с вами дальше. Итак, грею я вилку для того, чтобы декорировать нашу столешню. Будем ее делать под дерево. Может, сильно глубоко получилось. Сейчас чуть-чуть подостынет. Вот таким образом будем декорировать нашу столешню. Под дерево сделаем ее. Также надо будет нам сделать внизу, вот здесь вот тоже небольшие кирпичики, это ножом мы проделаем. Здесь сделала сильно большие углубления, видите, можно чуть-чуть меньше нагревать вилку. Для того, чтобы были менее явные полосы. Стала нагревать чуть меньше, и видите, лучше стало. Вот таким вот образом у нас получилась наша столешня. Теперь сделаем небольшие
внизу полосы. Это будут наши кирпичики. А, не разогрела. Плохо. Сейчас. Плохо разогрела нож. Итак, где я тут ставила? Где-то вот тут. Давайте сделаем вот так. Сымитируем наши тоже кирпичи выложенные. Так, будет как-то так. И теперь нам осталось еще наши бока продублировать кирпичиками. Здесь мы просто начертим дальше, когда сейчас снимем скотч, прочертим дальше от этих полосы маркером и также проделаем кирпичи. Итак, продолжаем. Наш камин, за ночь я его оставляла на ночь, подсох. Здесь с этой стороны центральной я поснимала уже весь скотч. Столешня наша тоже уже подсохла. Здесь по бокам я прорисовала дальше кирпичики. Вот, как видите, сразу, как я говорила, здесь, где мы пропаливали, немножко вот провела линии, прочертила вот произвольные такие кирпичики с одной и со второй стороны. Теперь мне останется сейчас так же самое это все проделать нагретым ножичком с двух сторон. И нам надо еще вырезать на низ с этой стороны боковушечки, такую как сделать типа подставка камина идет. Итак, я сейчас проделаю ножом манипуляции с выпаливанием, чтобы наши кирпичики были объемные. Ну и тогда продолжим дальше. Ну и заодно сразу вырежу, наверное, боковушки, которые у нас должны идти с одной, со второй стороны и центральная. Будем их приклеивать. Итак, сделала я еще здесь внутри вот кирпичики, проделала с одной и с другой стороны. Также вот здесь. И вырезала наши планочки вниз. Вот эту вот, на ней отметила по 5 сантиметров выпирающих для этого. И вот так вот будем сейчас приклеивать. Это с этой стороны, там тоже отметку сделала, чтобы было ровненько. И вот эти вот с этой стороны. Вот так вот нам надо это все сейчас приклеить. Вот приготовила клей ПВА. Он мне как-то больше нравится, чем тот вчерашний монтажный. И буду приклеивать к нашему камину такой вот выступ со всех сторон. Итак, я сейчас приклею, ну и продолжим с вами дальше. Итак, приклеила я наши подиум, такой можно назвать его, со всех сторон, там и здесь. Все поприклеивала. Вырезала вот такие вот две детальки. Не стала я их вырезать 6 штук. Я их вырезала всего 2 из пятерочки. Надо было вырезать, в принципе, из двойки и склеивать. Но смысла я в этом не увидела, поэтому вырезала 2 вот такие вот детали. Обработала их тоже вилочкой так под дерево. И нам их остается вот так вот, таким вот образом приклеить на том расстоянии, где вам нравится. Хотите здесь, здесь, ближе к кирпичикам. И с этой стороны таким же образом. Это я сейчас приклею. И отрезала кусок пергамента сюда, на нашу столешню. И тоже ее хочу сейчас, этот пергамент, приклеить с помощью клея ПВА. Это немного укрепит нашу столешню. Затем можно ее покрасить и вскрыть лаком. Красить. Я сейчас вскрою это все после этого белой краской. Вот. А потом, это уже будет второе видео, когда я начну красить сам камин. Сейчас пока вы, как хотите, можете оставить его и в белом цвете, просто прокрасить его белой краской и так и оставить.
А кто хочет посмотреть, как же я буду его красить, то ждите второго видео по камину. А сейчас я пока приклею пергаментную бумагу и приклею наши такие держатели под столешню вот таким образом. Тоже с помощью клея ПВА. Итак, я сейчас приступаю это проклеивать и покажу, что у меня получится. Итак, камин наш практически готов. Приклеила я наши стоечки вот с одной и с другой стороны. Приклеила бумагу на столешню пергаментную клеем ПВА. Прошлась хорошо прямо по пенопласту, приложила бумагу и сверху тоже прошлась клеем ПВА. Вот такая вот красивая столешня получилась, как дерево. Ну и в принципе мне осталось только это все покрасить белой краской. Для тех, кто хочет, чтобы камин остался в белом цвете, то в принципе им тоже останется покрыть только краской. Краской я буду покрывать водоэмульсионной, для того, чтобы пенопласт не разъелся. Вот. А для тех, кто хочет красить все-таки камин в цвет, ждите мое второе видео, на котором я буду показывать, как я его буду дальше красить. А на этом, в принципе, все. Я же говорю, мне его осталось просто покрыть белой краской, то есть он, в принципе, такой же самый и останется. Вот там кирпичи, тут тоже все мы проделали. Вот такой вот красивенький камин у нас получился. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.